Переговоры с Турцией ведутся уже достаточно давно э, по поводу заключения соглашения о свободной торговле. Э, переговоры с Турцией э, по данному вопросу это одно звено в целом ряде переговоров, которые ведутся на подобную тематику и с другими странами. Пытаются найти такие точки соприкосновения между странами, которые даже дали бы возможность, я не скажу чисто прагматичному такому развитию обеих сторон, но в принципе прагматизм в данном случае в экономической политике будет присутствовать очень серьезно. Что это дает Украине? Прежде всего то, что не будут выстраиваться новые барьеры, которые были бы ограничителями на пути нашего экспорта, который мы продаем в этих странах, но Турция это серьезный потребитель э, украинской продукции, порядка пяти процентов нашего экспорта товарного реализуется в Турции. Э, более того, Турция для нас крайне важна в плане того, что э, в общем-то около 4 миллиардов долларов товаров, которые мы продаем в Турции э, транслируются в значительно меньшие объемы импорта, которые мы получаем из Турции. У нас все время сохраняется положительная сальдо, с Турцией, то есть Турция реально для нас важный э, торгово-экономический партнер подобного рода соглашение дало бы возможность более активно продвигать наши товары на турецком рынке. Но еще раз, Турция это лишь звено в общей цепочке наших переговоров. Насколько я понимаю, активно ведутся аналогичные переговоры с Израилем, активно ведутся аналогичные переговоры еще с целым рядом стран, которые не являются членами Европейского Союза. Ну, в общем-то, это правильная политика выстраивания подобного рода прагматичных экономических взаимоотношений со странами основными контрагентами. Вопрос о зоне свободы торговли с Турцией ⁇ это не новый вопрос. Два года назад он поднимался и активно дискутировался. Год назад он поднимался и активно дискутировался. В первую очередь рассматривались действительно выгодно это или невыгодно для Украины. Вот в прошлом году в итоге были проведены подсчеты, в результате которых оказалось, что в принципе для нас зона свободной торговли не совсем выгодна. Это связано с тем, что мы вынуждены будем сдавать очень важные рынки. Соответственно, для Турции это очень выгодно, когда мы рынок белой техники, то есть холодильники, телевизоры и так далее, сдаем. Легкая промышленность для Турции, естественно, рынки товаров легкой промышленности были бы интересны. Однако для Украины было интересным, остается это диверсификация выходов на энергетические рынки. Это выход на Ближний Восток. Вот тогда, когда пересчитали это в прошлом году, то оказалось, что совсем, в общем-то, это не совсем выгодно для нас. Время меняется. На сегодняшний день у нас огромная сальда, отрицательная сальда в торговле с Россией. Минус 9 миллиардов доходит, и в основном это, в общем-то, углеводородные, то есть энергоносители и так далее. Поэтому в этом, в этом свете это представляет интерес. Естественно, это представляет интерес и в политическом отношении. Почему? Потому что в таком случае Украина, которая пытается добиться каких-то взаимоотношений с Европой, с Россией, она может найти возможность для диалога с третьими-четвертыми странами. Таким образом, в принципе, зона свободной торговли выгодна для Украины она может быть выгодной еще больше в том случае, если у нас создадутся инновационные зоны, э, инновационная система, региональная инновационная система, национальная инновационная система, которая могла бы через эту зону свободной торговли найти канал выхода на зарубеж. Это очень здорово было бы.